Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав. Остановка дыхания от храпа. Последние исследования доказали, что храп – это далеко не безвредная болезнь. Это нарушение сна носит в себе серьезную угрозу, вплоть до смерти. Спящий человек, конечно же, не способен заметить у себя расстройство сна с остановкой дыхания. Поэтому особо важно для домочадцев вовремя обратить внимание на задержки между храпом. Как правило, при таком нарушении наблюдается сильно возрастающий храп, который резко прекращается в момент остановки дыхания и снова проявляется после громкого похрапывания. О сложной форме этого заболевания говорит резкое побледнение или посинение спящего. Что делать, если у вас синдром остановки дыхания во сне? Самое главное – не паниковать. Помните, что это нарушение является серьезным осложнением храпа, поэтому вылечить в домашних условиях или народными методами такое нарушение, как храп, невозможно. Сначала стоит обратиться к отоларингологу, который займется определением причин храпа, а также направит вас к специалисту по нарушениям сна – сомнологу. Необходимо вовремя начать лечение. Именно это ключ к счастливому выздоровлению. Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав.